Так, получила свой стронг. Сейчас будем проверять. Гарантия 210-107-2L. Блок питания 12 месяцев гарантии. Микромотор 6 месяцев. Печать синенькая. Подпись ручкой. То есть не копия, не ксерокопия. Оригінал. Дальше. Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. То есть это для салонов, для тех, кто все официально, для проверок. То есть все серьезно. Это инструкция. Инструкция вся на английском языке. На русском нету ничего. То есть захотите узнать информацию, переводите в переводчики. Или учите английский язык. То есть, так, дальше. Очень много подделок. Оригинал не так и легко найти. Сейчас будем проверять. В оригинале на проводе должна быть надпись «Корея». Сейчас будем искать. Так, вот. Корея. Есть. Есть. То есть оригинал. Дальше. В оригинале такая наклеечка, вот, тоненький ободок синий. И на сером фоне черные буквы. В подделке на сером фоне синие буквы. И каемочка вот эта синяя, она более шире. Еще в оригинале здесь цельная плата. Здесь не видно краев. Вот если вот смотришь, вот эти дырочки, там не видно краев. Она цельная. В подделке там несколько плат. И видно, где они заканчиваются. То есть это оригинал. В комплекте еще вот такой держатель для ручки. Можете так вставить. Можно вот так. Вот так, кому как удобно. Дальше. Тоже провод метра полтора где-то. В оригинале тоже вот эта наклеечка, она на сером фоне синие буквочки, а в подделке на сером фоне черные. Тоже обращайте внимание. Большая такая педалька. Это сердце нашего аппарата. Такая тяжеленькая. Металлический корпус. Удобная, как маркер. Здесь надпись Strong 107 2L. Это поворачивается, достаете, вставляете. Все. Еще в комплекте вот такой ключик.
предохранитель. И еще что-то будем разбираться потом. Пока мне сейчас оно не надо. Будем проверять, как оно в работе теперь.